Наразі у слов'янську більш ніж 60% відмов в отриманні субсидії. Такі дані нашим кореспондентам повідомили в управлінні соціального захисту населення. Одна з найпоширеніших причин невідповідність особових рахунків, що повинні чітко бути оформлені на квартиру, наймача, щоб уникнути відмови громадянам. Спеціалісти УСЗН ще раз детально нагадують правила прийому документів. С мая месяца 2015 года Управление социальной защиты населения осуществляет прием документов на оформление жилищной субсидии. Мы рекомендуем принести на прием паспорта, идентификационные коды и квитанции об оплате коммунальных услуг. Это необходимо для правильного заполнения заявителями заявления, декларации, а также для корректного внесения в базу данных. Наше управление самостоятельно делает запросы и получает нужную информацию от жилищно-коммунальных предприятий и от других структур исполнительной власти. Нужную информацию для назначения субсидии э, лицам, которые обратились. Кроме, единственная у нас, не, не единственная, одна из э, проблем, мы не можем э, нигде взять информацию по составе семьи о частном секторе. Поэтому, если обращаетесь за субсидией и вы проживаете в частном секторе, пожалуйста, убедительная просьба брать со, справку о составе семьи. По итогам э, работы работа отдела за май месяц мы мы видим, что идет у нас очень большой процент отказов. Отказы идут из-за того, что не соответствует фамилия, отчества отчество ответственного квартиросъемщика по всем коммунальным организациям. Также идет разное количество человек, зарегистрированных тоже по всем коммунальным организациям. Значит, смотрите, такой пример. Соснова Валентина Сергеевна. Вот, она проживает в квартире, пользуется коммунальными услугами, это ЖЭК, тепло сеть, Горгаз, Горводоканал, Энергонадзор и мусор, вывоз мусора. Это стандартная ситуация. Перед обращением заявительница не проверила во всех коммунальных услугах правильное количество человек и что фамилия, имя, отчество ее указано правильно. И когда она обращается к нам, она не предоставляет никаких данных, кроме своего заявления в декларации. Значит, наше управление делает запросы во все коммунальные организации, которые указаны в заявлении по лицевым счетам. И когда мы получаем эти данные, получаем мы их не всегда вовремя в связи с большой массой обратившихся. И мы увидим, что время уже прошло какое-то, за которые она могла бы исправить эти данные. Вот, например, по ЖЭКу э, у нее в состав семьи стоит три человека, а перед этим у нее, например, выписался или кто-то прописался. И получается, не во все организации она сообщила, и идет э, расхождение в количестве человек. В теплосети стоит два человека или четыре человека. То есть таким, э, такому контингенту заявителей мы не можем назначить. Это идет отказ в назначении субсидии. В связи с этим мы напоминаем, в который раз уже неоднократно напоминали, что перед обращением в наше управление, пожалуйста, пройдитесь по всем вашим коммунальным услугам и убедитесь, что у вас стоит правильное количество человек, которые зарегистрированы у вас в квартире или в доме. Правильно стоит ваше фамилия, имя, отчество, что на вас именно оформлен лицевой счет, а не на вашего предшествующего владельца или кто был владельцем перед вами. Вот. Вот это вот большая просьба.